Меня зовут Настя я из города Терновки. Меня зовут Алена, я тоже из Терновки. Ну и зачем? Мы приехали тебя? поддержать наш автомайдон. Автомайдон. За нашу Автомайдан А первый раз здесь, да? Первый раз. Да. Ну и как вам? Отлично. Круто. Патриотический дух поднимается с каждой минутой. Я пришла со своей семьей, чтобы поддержать своих близких, своих родных и чтобы у нас был мир во всем мире. За мир во всем мире. А вы давно приходите или это первый раз? Не, не первый раз. Не Уже раз. несколько раз были. А кто семья у вас Кто? Вот муж мой. А вас как зовут? И вот ребенок. Меня зовут Олег. Олег. И наша дочь Яна. Яна. Против войны за мир и чтобы поддержать своих близких. мы решили организовать акцию в поддержку нашей Украины, единства Украины. И так как в свое время шахтеры пошли с Першатравенска, мы эту акцию тоже начинаем в Першатравенске. Организовали и поехали. По ходу мы заехали в Петропавловку, где к нам присоединились с Петропавловцем. Проехали по селам нашим, Солнцево, Богдановка, заехали в Терновку. В Терновке присоединились еще люди и приехали в Павлоград. 我。

Украина! Донбасс, Украина! Одна, единая, Украина! Одна, единая, Украина! Едина, Украина! Живу здесь в городе Першатранске угу. более 40 лет. Уроженка я с Кемеровской области, а живу здесь уже более а, с родителями. Вот как пеха. вы оцениваете вообще ситуацию? Ну, которая... как? Я ситуацию эту не приветствую. Мне, нам хочется жить нормально, хорошо жить, чтобы мы могли спокойно спать, спокойно работать. Вот это в Донецке я не приветствую. С чем это связано и как это связано, я не приветствую это. Украина должна быть Украиной. Россия должна быть Россией. Должна быть своя страна.